Наконец-то мы можем оставлять нашу Бусю дома одну на целый день. Нас вчера дома не было целый день. Вернувшись домой, я переживала. Но удивилась, ни одной лужи, где попала. А вот так выглядела пеленка моего пса. И я реально удивилась. Ведь я перепробовала до этого разные пеленки. То текут по краям, то вонь стоит, то верхний слой рвется. И все растекается, вечно какая-то беда. Случайно наткнулась на эти пеленки для животных на ВБ. И они впервые реально отработали как надо. Они перекрыли запах и все впитали до сухого верха. Ну сами посмотрите, на вид кажутся супер тонкими. Думала, ну опять развод. Но на деле ни луж, ни вони, ни разводов по полу, ни подтеков на линолеуме. На маркетплейсе, как обычно, море поделок, поэтому артикул на оригинальной пеленке оставлю в описании. Берите его, если хотите такой же результат.